переключение функций брелка Start Line. Значит, переключаются они последней кнопкой вот этой. Вот. Если на него один раз нажать, это покажет температуру в салоне. Но там есть датчик температуры. Вот, как говорится, Россия холодная страна, 48 градусов. Так, переключение времени. Нажимаем, ждем первый сигнал, второй и третий. Вот. Значит, этой кнопкой мы добавляем, этой кнопкой второй мы уменьшаем. Так, чтобы на минуты, ну то же самое. Так. Выходит у нас сама из режима, только стоит подождать. Вот. Движение по меню вот этому нижнему. Значит, нажимаем, ждем первый сигнал, ждем второй сигнал. И вот она начинает мигать, и двигаемся, допустим, от выключения звука. Нажимаем эту кнопку. Вот включена иконка, что звука не будет, сирены. И ждем, она мигает. Вот, включилась сигнализация без звука. Ну вот обратно ставим. Нажимаем, ждем первый сигнал, второй сигнал, двигаем на иконку, нажимаем выключение. Все. Теперь звук будет, звук сирены. Ждем. Такая система аналогична по всем другим же функциям. Там смотрите в книжке. Но самое распространенное это когда сирена орет. Выключить надо, там мало ли что сломалось. Вот, всего доброго, подписывайтесь на канал, ставьте лайки.